Рада вновь приветствовать вас на своем канале, дорогие мои. Ну и запрошенное видео, которое вы просили делать периодически. Стучит, гремит, на порог ступает. Это событие 100% скоро произойдет. 4 королевы. Танец шамана у меня в руках. 4 позиции традиционные на моих каналах. И мы с вами начинаем. Старайтесь расслабиться, ни о чем не думать. Пускай мысли текут сами по себе. Что-то карты, естественно, через вас сейчас считают. И я скажу, что эти события на пороге, по сути дела. Это скоро сбываемые расклады. Итак. Кто загадал циферку 1, либо выбрал себя огненной стихии, давайте посмотрим, что стучит, гремит, что на порог ступает, что очень скоро произойдет у вас, в вашей жизни. Умираю от любви. Ну, лучше так. Лучше так. Девоньки, ну смотрите. Давайте я все-таки 2 версии скажу, которые выпали по этому раскладу. И это событие для кого-то из вас очень скоро проиграется в жизни. Есть некая затянувшаяся ситуация. Вот мне хочется затяжная сказать, затянувшаяся. Скоро произойдут какие-то трамплины, какие-то повороты событий. У человека из вашей семьи. Это может быть кто-то из близких, муж, сын, дочь, отец, брат, вот кто угодно, да? Здесь как бы, во-первых, карты не показали мужчина или женщина. Это я первое, что хочу сказать. Второе, затяжная ситуация, когда человек не может находиться с вами в семье, да? Либо вы не можете видеться. Здесь речь может идти, девоньки, о каком-то повороте событий, связанном с законом. Ну, например, человека держат, например, вне дома, да, если человек под следствием. Тогда я читаю, что либо имела место быть какая-то драка, либо были какие-то избиения, может быть, я не знаю, может быть, оказался не в нужном месте, не в нужном месте человек, да, не в нужное время. Может быть, был участником какой-то потасовки, может, но не свидетелем, говорю сразу, именно участие. Либо это инкриминирует, да, то есть это выдают за действительность. Вот здесь идет либо оправдание после какой-то удержки, да, то есть прошло время вне дома, и приятное событие, вот я бы сказала, вынесение отсроченного приговора в положительном формате. Люблю до смерти, залюблю до смерти. Это когда вы за кем-то соскучились. Это когда человек был на расстоянии от вас, даже если это недалеко, это расстояние можно не исчислять километрами, но в принципе вы были не вместе. И вы получите сообщение, что чуть-чуть осталось подождать, Например, меня выпускают, все решается положительно. И второй вариант.
Если мы говорим о войне, о человеке, который либо сам воюет, либо находится на, возможно, оккупированной территории, здесь воссоединение. Вот когда я наконец-то обниму, вот здесь касаться может кого угодно. Ни один из других рассказов по этим картам невозможен, дорогие мои. А время прошло, вот затяжная какая-то ситуация, что-то там произойдет. От пересматривания дела, если мы смотрим первую версию, да, и нахождение каких-то аргументов, чтобы человека освободить, выпустить, до ротации, если мы говорим о войне, либо, ну, когда оккупация, мы можем говорить, да, вот как у Папандопола, когда-то черные пришли, то есть красные пришли, белые пришли, да, может быть, что-то вот в этом плане изменилось, и человека выпускают. То же самое может быть и о плене, дорогие мои. Ну вот, коль мы заговорили о войне, то есть когда человека возвращают в родную гавань, вот в полном смысле этого слова. И это очень скоро произойдет. Здесь очень скорая дорога домой, к вам. В любом случае, да, вот родственник это или близкий человек, но это родное, да, это вот близкое. Вот так показали мне карты позицию номер 1. Позиция номер 2. Кто загадал двоечку, либо выбрал себя королевой мечей, стихия воздуха. Стучит, гремит, на порог ступает. Это событие 100% скоро произойдет в вашей жизни. Давайте перетасуем карты. И это событие очень-очень скоро, девочки, произойдет. Опять мне показывают мужчину, король жезлов. И я бы сказала, что здесь после долгого молчания будет звонок. Девочки, здесь конкретно звонок, причем это очень-очень скоро. Я не удивлюсь, если это со дня на день. Я собирался не раз, я планировал не раз тебе позвонить. Я просто считываю карты, да? Но у меня не было такой возможности. Какая-то неприятность, какая-то фальшивая ситуация по работе, вот фальш-работа, мне хочется сказать, не давала возможности, либо какой-то человек, связанный с какими-то происшествиями на работе, либо человек был занят этим всем, и не мог позвонить, или некогда было, либо не было возможности позвонить. Работа тоже бывает разная, люди на работу по-разному ездят, ходят, уезжают на заработки, куда угодно, но как будто бы человек очень долго не объявлялся. Вот у меня карты показывают, давно тебя не слышала, давно тебя не видела. Вот мне вообще по карте идет, что для вас это как радость услышать его голос, а для него первое, что я хочу сделать, или первое, что он сделает, и это искренне действительно, да, после какой-то паузы, это позвонить тебе.
и объяснить, почему не мог, почему не звонил, почему не приезжал, почему затих, да, вот выйдет на связь. Но вас это очень обрадует, девочки. И этого человека вы давно не слышали. И у него действительно какая-то халепа по работе. И у вас восстанавливается что-то стабильное, какая-то стабильность. То есть это не тот случай, что человек объявился и опять куда-то исчез. Нет, но здесь очень много будет объяснений и разговоров, по какому поводу. И это все связано с его родом деятельности. Вот так бы я сказала. Очень мне хочется еще, честно говоря, вот хочется не провтыкать все-таки в этом раскладе еще одно предположение. Попасть в работу как в черную дыру, читаю я по картам. Работа засосала. Вот тут у меня кроется один момент, когда но здесь нет женщин, здесь показан один мужчина, да, и второй, либо который удерживал. Очень странно тогда это звучит обманом на работе. Потому что если читать вторым прочтением, я бы сказала, практиковать магию, да, либо практиковать гипноз, либо практиковать, либо человек в халате и, я не знаю, лечить гипнозом. Человек, вышедший из комы. Меня второй мужчина вот этот вот смущает, собственно говоря. Вот знаете, как будто бы человек просыпается от летаргического сна, над которым колдует или как-то его излечивает. Вот вторая версия, да. Другой мужчина, который нетрадиционной какой-то медициной орудует, но он в форме. Но форма это носит медицинскую вот терминологию, либо я бы говорила магические атрибуты. Ну, очень, понимаете, если бы выпала женщина, я бы это сказала с лету, а здесь мужчина. Если у вас есть какие-то предположения, и вы понимаете, о ком может идти речь, во-первых, это очень скоро произойдет. Если не сейчас, то когда это у кого-то из вас произойдет, пишите мне об этом в комментарии. Но вот человек буквально очень скоро вам позвонит, девочки. Очень-очень скоро. И будет в подробностях это рассказывать. И здесь, я вам скажу, его давненько не было на радарах. Это факт. Это была позиция номер 2. Третья позиция. Кто загадал троечку, либо выбрал себя водные стихии. Давайте посмотрим, что же у вас 100% скоро произойдет. Какое событие в вашей жизни стучит, гремит, на порог ступает. Событие, которое не заставит себя долго ждать. Интригующее начало.
Дайте-ка я разберусь, дорогие мои. Но здесь не очень радужный расклад, должна я вам сказать. Вот как бы я ни пыталась его по-разному прочитать, все равно суть будет одна и та же. Это, знаете, когда ну, уже как бы то ли ждать перестала, то ли устала, то ли уже ничего не жду, то ли решила, что я похоронила эти отношения. Но нет конечной заставки. Ваш выбор, вот знаете, когда вы выбрали мужчину, он мне падает королем жезлов, да, то есть ваш выбор, либо судьба вас свела с мужчиной, я еще так могла бы прочитать, но шлейф пустоты за вами, шлейф пустоты, то ли его... Мне вообще хочется сказать, исчез. Вот исчез, да, растворился. Неплохо, нехорошо. Неплохо, нехорошо. Где-то в душе вы похоронили либо человека, либо отношения с этим человеком. Вообще что-то хочется сказать. Было бы у тебя все хорошо, или там, например, мы говорим, был бы жив, уже вернулся, да. А так... Получается, нет нового сюжета. Девоньки, вот мне сразу видится, что перед тем, как ваша надежда, смотрите, здесь идет подтверждение, либо сам человек объявится, либо вы узнаете это, смотря как проиграется из версий моих расклад. Перед этим вы увидите сон с этим мужчиной. Будет сон, и в этом сне дело все в том, что сон хороший. Вот вы во сне будете видеть человека, ну, например, А, живым, Б, в добром здравии, С, рядом с вами. То есть, вот знаете, когда ваши иллюзии, ваши желания проиграются во сне, то есть вы его увидите в очень, сон будет приятный такой, да, но дело в том, что в очень скором будущем надежда как бы улетучится, либо человек объявится каким-то образом, либо вы от кого-то что-то узнаете, что человек к вам не вернется. Мне хочется говорить либо разрыв, либо, не доведи Господи, еще чего. Но здесь, как знаете, как то, что уже и сама догадывалась, да, то подтвердилось. Вот так, наверное, я бы сказала. Ну, например, если мужчина куда-то уехал или просто пропал, я вот один единственный пример приведу, самый банальный из жизни, самый мягкий из всего, что можно привести по этому раскладу. И пропал, и все, нету человека, да, не пишет, не звонит, никак. И вы узнаете, что... Ждать не надо, рви в одном порядке, да, потому что он к тебе не вернется, он может быть уже с другой. Здесь женщины не показаны. Здесь показано то, что человек к вам не возвращается. Но сначала идет сон, а потом вот, и такой, вы знаете, легкость от сна будет, вот легкий сон такой. Но после него сразу вот как мечта улетучивается куда-то. И вы либо узнаете, либо понимаете, что человек к вам не возвращается. Я бы говорила, что это, скорее всего, будет как либо послание. Сейчас я доложу карты. Вот когда ждешь мужчину, а он как в тайне покрытым мраком. Скучаешь, думаешь, прокручиваешь в голове.
чувства обоюдные, которые отпустить невозможно. Вот читаю я по карте, очень может быть даже, что семья. Ну, девочки, давайте я все-таки самое мягкое прочтение сделаю. Я доложила карты, то есть как бы просто не вернется человек, которого вы уже и не ждали возвращения, давайте скажем так. Ну, скажем, по возвращению все сроки прошли, чтобы ждать. Развития дальше нет, да, скованность, закрытость. Вот как будто бы запоздавшее письмо или запоздавшее сообщение или запоздалое подтверждение, да, тому, что вы себе надумали, но предшествовать будет сон. Вот как только этот сон приснится, сразу вы буквально в считанные дни либо получите какое-то известие, либо узнаете как-то каким-то образом, что, к сожалению, мужчина к вам не возвращается. Это может быть все, что угодно. Вот, и как бы, что выпало, то выпало, мои дорогие. Это была позиция номер 3. Ну, может же и к другой женщине уйти, правильно? Уйти там, а вы не знали, а он там остался, и всякое такое. Ну, всякое может быть. Это жизнь, дорогие мои. Тем более в наше время. Позиция номер 4. И королева Пентаклей. И королева Пентаклей. Стучит, гремит, на порог ступает. Это 100% скоро произойдет. Это событие 100% скоро произойдет в вашей жизни. Мне вообще это похоже на... Смотрите, мне падает некий мужчина, который давно то ли что-то обещает, то ли намерения какие-то свои высказал, и вы ждете, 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 когда это случится. Ждала, пока не дождалась, мне хочется сказать, да, по этому поводу. Причем какие-то разговоры о намерениях, и вот какие-то, вы уже, знаете, такая усталость ожидания падает. Причем мужчина зрелый достаточно, показывают карты. И вы обозлены на него будете, девочки. Вот здесь такая, знаете, злость, но я еще пока молчу. И девочки показывают мне карты. То ли здесь инет, то есть человек издалека, давайте скажем так, король чаш, который, скорее всего, просто своевременно просто появится. Мне он идет как новый человек в переписке. И самое интересное, что он как бы вот это зависшее ваше ожидание прикладывает какие-то усилия, чтобы... Ну, переключка идет, вот переключиться, да, если бы я сейчас гадала на работу, я бы сказала переквалифицироваться, а здесь перекоммуницироваться, да, на другого человека, собственно говоря. И вот эта вот злость, когда вы уже на грани что-то человеку сказать, который вас кормит какими-то обещаниями, да, вы чего-то очень долго ждете. И вместо того, чтобы на него окрыситься, либо
вылетевши от грязи, вы просто переключаетесь на другого человека. Я сейчас посмотрю. Не будет прощания. Вот смотрите, мне таки хочется сказать, я не стану резать ножом, да, не твои обещания, не то, что было. Он просто станет для вас как пустым местом в какой-то степени. Очень скорое, очень легкое, такое эфемерное общение. Ну, я бы сказала, что здесь все-таки о виртуальном больше, да, общении показывают карты, которые облегчают груз, который связан с этим ожиданием. Я вот так сказала бы. То есть у вас как будто бы вот эти претензии к мужчине, который наобещал, вы долго чего-то ждете, они как бы становятся то ли неактуальными, то ли неинтересными, то ли не столь важными. Мне просто идет мужчина, с которым вам легко будет общаться. Вот он мне падает как для поднятия настроения, да, для поднятия настроения. Мужик праздник какой-то, вот такой вот. Кстати, девочки, я вам давайте сразу скажу, мужчина далеко не для жизни. Но как поболтать, а поговорить или послушать от него комплиментов, но не переходя какую-то черту, очень даже неплохо у вас это будет, потому что, я же говорю, здесь переключение такое получается. Но смотрите, мужчина, который зайдет по инету, не вздумайте с ним делиться чем-то сокровенным. Пускай это будут поверхностные отношения, потому что то, что выпало по карте, но совсем он вам не нужен как претендент на какие-то отношения. Он просто может выступить в роли переключателя, да, с одного на другое и принести вам просто какие-то вкусные минуты общения, но не думайте с ним сближаться. Вот это я вам скажу сразу. Ну вот такое, знаете, во-первых, это скоро произойдет 100%. Во-вторых, девочки, как бы, если не углубляться во второго мужчину и не пытаться с ним искать живого контакта, не влазить в эти отношения с головой, то вы и от того отойдете, и с этим ничего не потеряете. Если только не будете слишком... Ну, такие легкий роман, да, такой вот виртуальный у нас с вами получается. Возможно, ничего особого, но это очень скоро, 100% у кого-то из вас, мои хорошие, произойдет. Вот такие 4 расклада у нас с вами получились. А я говорю вам пока-пока. До скорой встречи.